небольшой видеофильм «Дорога Смоленск-Москва». По-моему, 23 у нас сегодня или 24, даже не знаю. В любом случае, кончается первый месяц весны. И вот что хочется сказать. Просто посмотрев это видео, становится понятно, что нашу страну победить невозможно. Потому что в этой стране можем жить только мы. Никакие китайцы, никакие немцы, никакие американцы не смогли бы в таких условиях жить на постоянной основе, как мы. Еще и радоваться. Так что